6 тысяч километров на двухколесном педальном транспорте. Делегация запорожских велосипедистов вернулась из дальнего путешествия. Объездили страны Старого Света. Своими впечатлениями поделились с нашей съемочной группой. Австрия и Швейцария. Эти страны запорожские велосипедисты прошли на одном дыхании. Говорят, это не первый подобный марш-бросок на железных конях. В этом году немного раньше уже объехали всю Польшу. В Украине с велодвижением сложнее не только из-за инфраструктуры, но и из-за отношения на дорогах. Если брать общий путь, это порядка 6 тысяч километров то есть три в одну, три в другую. Из них где-то пол, полторы тысячи километров мы прошли своим ходом. По Украине очень сложно передвигаться. Все велодвижение в Европе, оно как бы приветствуется. Приветствуется очень большим образом. Почему? Потому что у нас отношение к велосипедистам просто кошмарное. Там людям, которые занимаются велоспортом, в общем-то, относятся с уважением. Почему? Потому что они следят за своим здоровьем. В команде 12 человек. Все люди разных профессий, от предпринимателей до инженеров. Особенно велосипедистам запомнился подъем на Шамани. Понравилась природа, все вокруг. Люди другие. Общение с людьми понравилось. Конечно, они из них было трудно. Языковой барьер. Очень мало англоговорящих. Англ Но что самое больше понравилось, это подъем на гору, на гору Монблан у нас был один день экскурсионный. Мы ехали в город Шамани и был, был подъемник. Но это, конечно, словами не передать. В скором времени запорожские велосипедисты собираются посетить побережье Балтийского моря. В свои ряды ждут добровольцев.